Слушай, мы сейчас с тобой вот шли по переходу, который соединяет две виллы. Ты вот тоже слышал этот звук, да? Да, слышу. Вот опиши этот звук, что ты о нем думаешь? Вот ты как человек, который разбирается в технике, тебя позвали здесь как мастера. Что это был за звук? Что мы слышали? Ну, мы слушали звук, то есть звук, который механически может создаться, то есть неестественным путем, то есть это не гидроудар в трубах, ничего, это просто удар железкой по железу, то есть четких там 3 раза. Допустим, такой же звук, как вот раз, два, три. Мгм. То То есть есть он, это все-таки да, неестественный звук. неестественно, это не шум ветра, это там, я не знаю, не шорох каких-то там газет или еще что-то, это четкое воздействие, допустим, предмета о предмет. А это может сделать только человек. Ну или что-то такое, что мы не можем понять на данный момент. Хорошо. Но это не Мгм. техника. Техника таких четких ударов не дает. Хорошо. Спасибо. Спасибо.